Автор Мигунова. Космос. В день весенний, день апрельский, много лет тому назад, мчалась в космосе ракета, завораживая взгляд. Но слышала планета, русский парень полетел, и героем-космонавтом каждый мальчик стать хотел. Только первым быть непросто, очень сложно первым стать. Надо вырасти достойным, все уметь и много знать. Ну, когда-нибудь ты тоже можешь к звездам полететь. Ты, дружок, всего добьешься, надо только захотеть.